Запрошує гостей. Ех, Лідо, Лідо, згадали ти про кохання. До мене воно ще не прийшло, але прийшли до нас у гості, продюсер та психолог проекту. І прийде кохання. Можливо, це знак. Е і прийдет, прямого... Дубок, прийдет, прийде, Придіо, <laughs> прийде. Телефон прямого ефіру 494 1994 телефонуйте обов'язково. код Києва 044. І, панове, Фейсбук розривається від запитань. Якщо ваша ласка, я їх е поставлю. Задавайте. Е оксана защипась пишет вадим и елена как можно быстрее забыть любимого человека и начать жить по новому Переключиться на кого-то другого не получается. И отвлечься на что-то другое становится очень сложно. Пытаюсь работать над собой. Что делать? Ну вот, как раз об этом наш проект. Если не получается переключиться на что-то новое, нужно переключаться на 1 плюс один и смотреть. Проект на самом деле без всяких шуток. Кто-то э, э, кто учится, скажем так, по книгам, кто-то учится на тренингах, а кто-то свои ошибки э, видит, э, замечает ну, с помощью телевизионных проектов. Мы для того и делали такой большой проект про отношения, чтобы в том числе учить наших зрительниц. Это не шоу, так бы мол, это вот в глобальном смысле. В том числе и развлекательное, но там огромная часть полезных и нужных советов, как знакомиться, как не сделать ошибку, в конце концов, как расстаться с человеком, который тебе не нравится, и, конечно, о том, как расстаться с прошлым. У нас есть глядач. Алло! А можно зачитать и верши? Доброго ранку! Як До вас ранку. звати? Мене звати Сергій, я написав своїй дружині такий вірш. Будь ласка, я хочу поруч ти з тобою, моя мрія на любов. Ділити радощі і горе, стрічати ранки знов і знов. Як боляче без тебе жити, і день сумний, і ніч мара, не хочеться ні пити, ні їсти. Мене без тебе геть нема. Коли ти спиш у мене на плечі, то ніби сонечко всміхається мені. Так хоче тебе обняти, зігріти цілунком і оберігати від холоду, земних турбот, від сліз, образ, життєвих непогод. Та лише одне тебе молю, кохай мене, люби мене, щоб я не пожалів, що я тебе люблю. Сергій, Сергій, можна моїй жені це теж буде стихотворення? Да. Спасибо, Спасибо вам большое. Спасибо. Ну, я не знаю, без комментариев, как на меня. Ну, видите, на самом деле... Закоханная людина. Да, мне кажется, что это подтверждение того, что нашим зрителям, нашим согражданам, нашим замечательным людям нужны такие проекты, с ними нужно говорить о любви. И, видите, это же не просто глаз в пустыне. Зрители отзываются, они пишут на Facebook, они звонят в студии. Так. Я уверен, что, в общем, мы найдем единомышленников... В лице зрителей. Олена, Вадиме, э, про наши грынь. Мы повернемся до э, «И придет коханья». Э, Лидия Таран, Яна Клочкова, э, Евгения Власова. Э, вот как mm -hmm. вы выбирали, чем коррестовались, когда выбирали героинь для этого шоу? Ну, мы на самом деле отбирали, отбирали девушек-участниц. Вот. И, конечно, главным критерием было не только то, что, допустим, они не замужем, да, и, допустим, эти девушки хотят там разобраться в отношениях, понять себя, а понять то, отношения. И то, что они красивые, безусловно, и то, что они искренние, им как-то сразу веришь, и это было очень важно для меня, очень важно для нашего проекта. Давайте лучше я вам расскажу, как мы мужчин отбирали. Вот это да, важно, это тоже интересно. Потому что в рамках проекта э, девушки ходят на встречи, э, встречаются с мужчинами, и это все ну, не то, что там реальные мужчины, понятно, реальные, это все достойнейшие мужчины, и мы специально их отбирали, и в общем, встречались с каждым из них. Э, это будет очень интересно. Вадим, а от, э, э, как завжди, вот как всегда вы э, помогали, вот Лида сейчас на нас дивиться? нет, mm -hmm. она вышла, Но Нема она Лиди. с нами как будто бы духовно. Духовно. Духовная а, Лида. И как вы, э, как психолог, понимали, вчинки это своих? Ну, понимаете, психолог ведь это не иссушенный знаниями мозг, похожий на грецкий орех психолог продолжает удивляться да как любой нормальный человек то есть ты умер если ты ничего нового не узнаешь и не удивляешься я удивлялся в рамках проекта постоянно удивляюсь и сейчас у нас удивительные героини и удивительные сюжеты причем эти сюжеты не придуманы сама жизнь делает эти сюжеты и я как, как психолог как ведущий а потом как зритель потому что я уже смотрел какое то количество материала я, ну, я очень удивляюсь там красиво получилось красиво и удивительно а uh -huh. Сделывали задания Оленой и Вадимы, э, когда цей проект, э, одружить и э, выдать замуж участниц проекту? Это це не главное. Нет, ну что, ну це ж не брачная контора. правда? Мета, нет. мета, тоді, яка проекту? Над Я думал, что создание формулы отношений, создание формулы отношений некая универсальная формула, которая помогла, знание этой формулы должно помочь людям, и мужчинам, и женщинам найти свои отношения, найти свою половину, найти свою пару. А будут люди вместе или нет, это ну, как бы за рамками проекта, это слишком интимно. Давайте люди... запитаем у глядачей, у нас телефон разрывается просто. Давай. Алло. Доброе утро. Привет. Доброго ранку. Леночка, Вадим, здравствуйте. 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 <свят> <свят> беспокоит вас Марина Дырицкая. Привет, наверное Привет, Очень рада видеть вас счастливыми и влюбленными. А вот, весной у вас и вопрос, куда исчезает любовь? Исчезает куда любовь? Марина, да. с вашего позволения я отвечу. Я пока не знаю, Марина. Значит, любовь никуда не исчезает. При хорошем как бы, течении обстоятельств любовь переходит в комфорт. Uh, и тот, кого мы пылко любили еще позавчера, с кем просто хорошо, комфортно, надежно сегодня. Если же развитие обстоятельств не такое хорошее, любовь переходит в воспоминания. И mm -hmm. даже если любовь прошла, можно прикрыть глаза или смотреть фотки и вспоминать, как это было классно. Ведь чего-то счастье при всем. Конечно. Так? Вадиме, а в особистых ну, проблемах, або э... ну проблемах, напевно, зерковых леди и незерковых. Uh... Конечно нет, конечно, нет никакой разницы. Дело в том, что мы и хотели показать вот в рамках нашего проекта, если хотите, в рамках эксперимента, что женщины, да как все люди, имеют разный уровень личных достижений. Так. Но как раз в отношениях мы все одинаковые. И поэтому, вот если мы говорим про универсальную формулу отношений, она одинаковая как для звезд так и для незвезд. И я совершенно уверен, что наши зрители будут следить за звездами, сравнивать себя с ними и ощущать, что разницы никакой как раз нет. Владимир, до речи на фейсбуке пишут, что... Здравствуйте, Ленурка Надворная. Извините, вот не верю я в настоящую мужскую любовь к одной женщине, чтобы без измен, без обмана. Вот еще работает тем людям, которые не видишь любовь. Знаешь, есть доходу. такая старинная китайская книга, книга перемены Дзин, там есть правила охоты на оленя. Написано, кто хочет охотиться на оленя, должен подойти к оленю. Так что, Ленульки, я советую, нужно идти туда, где мужчин много. И среди многих мужчин она наверняка найдет своего одного, который будет любить только ее одну. Олена, до вас запитання особисте, як до продюсера. Коли ж буде проект, вже коли чоловіки будуть шукати своє кохання і здобувати формулу кохання? Ну, я думаю, что такой проект тоже нужен, потому что я, наш, наш проект показал нам, что мужчины точно так же, как и женщины, ищут счастливых отношений. Ищут счастливых отношений. Я думаю, что у нас все впереди. Это сексизм, у мужчин и у женщин одинаковые отношения. Но на самом деле я уверен, что этот проект не за горами. Тоді я заповнюю анкету, буду першим. Домовилися. Договорились. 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 До Дякую, що знайшли час завітати до нас. Ми дивимося, і прийде кохання сьогодні о 21.15. Тому залишайтеся з нами з 1+,1. плюс Дякую, що прийшли. Дякую. Ну що ж? А ми перервемося ненадовго. Залишайтеся з нами. Щоранку на каналі Один Плюс Один. А ромок Якобс запрошує гостей.